Со мной поспорила подруга, что я не сделаю этот тренд. Сейчас ругаться буду. Громко, который разбил стакан. О, а я знаю этот тренд. Давай я тебе помогу. Давай только заново. Сейчас ругаться буду. Громко, кто разбил стакан. Вообще он там упал. Я видел вчера. Знаете, мне, родная, это все обман. Ладно, это я. Призналась. Ура! Вот видишь, все же получилось. А ты подписывайся и снимай под этот звук. Я жду. Я буду лайкать. Спасибо, сестренка Соси, я тоже буду лайкать. Пошла смотреть YouTube. Ты не забудь еще поставить лайк, подписаться и написать коммент. Как тебе? Понравилось? Почему мне не очень? Ну ладно. Если честно, я не понимала, что это тренд.